Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Читаем Шримад-Бхагаватам 4-я песня, глава 24, текст 42. Нама. Нама. Ти. Ти. Ашишамиша. Ашишамиша. Манаве. Манаве. Карана Атмане. Карана Атмане. Нама. Dharmaya, Dharmaya, Vihate, Vihate, Krishnaya, Krishnaya, Akuntavedase, Akuntavedase, Purushaya, Purushaya, Puranaya, Puranaya, Sankhya Yoga Ishwaraya, Sankhya Yoga Ishwaraya, Cha, Cha. Namaste Ashishamisha. Namaste Ashishamisha. Manave Karanatmane. Manave Karanatmane. Namo Dharmaya Vihate. Namo Dharmaya Vihate. Krishnaya Kuntamedase. Krishnaya Kuntamedase. Purushaya Puranaya. Purushaya Puranaya. Sankhya Yogeshwaraya cha. Namaste Ashishamisha. Namaste Ashishamisha. Manave Karanatmane. Manave Karanatmane. Namo Dharmaya Vihate. Namo Dharmaya Vihate. Krishnaya Kuntamedase. Krishnaya Kuntamedase. Purushaya Puranaya. Purushaya Puranaya. Sankhya Yogeshwaraya cha. Sankhya Yogeshwaraya. Namaste Ashishamisha. Namaste Ashishamisha. Manave Karanatmane. Manave Karanatmane. Namo Dharmaya Vihate. Namo Dharmaya Vihate. Krishnaya Kuntamedase. Krishnaya Kuntamedase. Purushaya Puranaya. Purushaya Puranaya. Sankhya Yogeshwaraya cha. Sankhya Yogeshwaraya. Namaste Ashishamisha. Namaste Ashishamisha. Manave Karanatmane. Manave Karanatmane. Namo Dharmaya Vrihate. Namo Dharmaya Vrihate. Krishnaya Kuntamedase. Krishnaya Kuntamedase. Purushaya Puranaya. Purushaya Puranaya. Sankhya Yogeshwaraya cha. Sankhya Yogeshwaraya cha. Purushaya Puranaya. Purushaya Puranaya. Sankhya Yogeshwaraya cha.
склоняюсь. Перед тобой. О величайший из тех, кто дарует благословение. Unto the supreme mind or supreme mana. Верховному уму или верховному ману. Верховному уму или верховному ману. Karana Atmane. Karana Atmane. Supreme cause of all causes. Высшей причине всех причин. Namaha. Namaha. Offering obeisances. Отдавая поклоны. Отдавая поклоны. Dharmaya. Dharmaya. Unto one who knows the best of all religion. Тому, кто знает сокровенную сущность религии. Тому, кто знает сокровенную сущность религии. Брихате. The greatest. Величайшему. Величайшему. Кришная. Кришная. Unto Krishna. Кришна. Кришна. Акунта медасе. Акунта медасе. Unto one whose brain activity is ever checked. Тому, чья умственная деятельность ничем не ограничена. Purushaya. Purushaya. The supreme person. Верховной личности. Puranaya. Puranaya. The oldest of the old. Старейшина. Sankhya Yoga Ishwaraya. Sankhya Yoga Ishwaraya. The master of the principles of Sankhya Yoga. Повелителю принципов Сангхи Йоги. Повелителю принципов Сангхи Йоги. Ча. Ча. Эн. И. И. Translation. My dear Lord, you are the topmost of all bestowers of all benediction, the oldest and supreme enjoyer amongst all enjoyers. You are the master of all the worlds, metaphysical philosophy, for you are the supreme cause of all causes, O Krishna. You are the greatest of all religious principles, the supreme mind, and you have a brain which is never checked by any condition. Therefore, I repeatedly offer my obeisances unto you. Перевод, дорогой Господь, ты величайший из тех, кто дарует благословение. Ты старейший и главный среди всех наслаждающихся. Метафизическая философия всех миров подвластна Тебе, ибо Ты – высшая причина всех причин, Господь Кришна. Ты – величайший из религиозных принципов, высший разум и обладатель мозга, работе которого не могут помешать никакие обстоятельства. Поэтому я снова и снова склоняюсь перед Тобой. Мы почитаем комментарии на русском языке, потому что он довольно объемный. Комментарий. Большое значение в этом стихе имеют слова Кришнана Акунтха Медасе. Открыв принцип неопределенности, современные ученые положили предел своей умственной деятельности, но фактически у живого существа не может быть умственной деятельности, не ограниченной рамками времени и пространства. Живое существо называют ману, то есть атом, крошечной частицей высшей души, поэтому мозг живого существа также крошечных размеров. Он не может вместить в себе безграничное знание. Однако это не значит, что мозг Верховной Личности Бога Кришны также ограничен. Слова и деяния Кришны не ограничены временем и пространством. В Бхагавадгите 7.26 Господь говорит: «Ведаам саматитани вартаманани чарджуна бавишьяни чарбутани мамту ведана кашчана». У Арджуна, как Верховная Личность Бога, я знаю все, что происходило в прошлом, происходит в настоящем, должно произойти в будущем. Я также знаю всех живых существ, меня же не знает никто. Кришна знает все, но познать Кришну способен только тот, кому он проявит свою благосклонность. Поэтому в случае Кришны и его представителя закон неопределенности перестает действовать. Слова Кришны все совершенны, у них нет неопределенности, и все, что он говорит, одинаково применимо к прошлому, настоящему, будущему. Для того, кто точно знает, что говорит Кришна, также нет никакой неопределенности. Движение сознания Кришны основано на Бхагавадгите, как она есть. То есть на Бхагавадгите в том виде, в каком она была поведана Господом Кришной, поэтому для участников этого движения не существует неопределенности. Кроме того, в данном стихе Шива называет Господа Кришну Ашишам и Иша.
Великие святые, мудрецы и полубоги способны давать благословение обусловленным живым существам, но сами они получают благословение от Верховной Личности Бога. Только тот, кто благословен Кришной, способен давать благословение другим. Большое значение имеет и слово «манаве», означающее «верховному ману». Главный из ман, описанных в ведической литературе, это Сваямбхава ману, который является воплощением Кришны. Все маны — это воплощение Кришны, наделенные особыми полномочиями «манватара», «аватары». За один день Брамы сменяется 14 ману, за месяц 420, за год 5040, а за всю жизнь Брамы 504 тысячи, поскольку все маны осуществляют руководство человеческим родом, в конечном счете предводителем всего человечества является Кришна. Слово «манаве» может также означать «самое совершенное из всех мантр». Мантра освобождает обусловленную душу от рабства, поэтому тот, кто просто повторяет мантру «Харе Кришна, Харе Кришна, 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 Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Харе Харе», сможет освободиться, в каком бы положении он ни находился. Каранатманы – все имеет свою причину. Этот стих опровергает теорию случайного происхождения мира. Поскольку у всего есть причина, о случайности не может быть и речи. Так называемые философы и ученые не способны обнаружить истинную причину всего происходящего, и потому выдвинули глупую теорию, согласно которой все происходит во воле случая. Брама Самхити Кришна назван причиной всех причин, поэтому в данном стихе Шива также называют его Каранатманы. Именно его личность является изначальной причиной, корнем и семенем всего сущего. В Веданта Сутре 1.1.2 об этом сказано так. Джанмадья Сяйтана, абсолютная истина, является высшей причиной всех эманаций. Слово Санкхья Йогешвара также имеет большое значение. В Бхагавадгите Господь Кришна назван Ишварой, повелителем всех мистических сил. Того, кто не обладает непостижимыми мистическими способностями, нельзя признавать Богом. В Векале люди, обладающие крупицей мистического могущества, объявляют себя Богом, а на самом деле этих так называемых богов следующих называть глупцами. Потому что только Кришна, Верховная Личность, обладает всеми мистическими и йогическими совершенствами. Основателем распространенной в наши дни системы Санкхи-йоги является атеист Капила, но задолго до него истинную Санкхи-йогу изложил другой Капила, сын Девахути, который был воплощением Кришны. Дататрея, другое воплощение Кришны, также объяснял систему Санкхи-йоги. Итак, именно Кришна стык у истоков всех систем. Санкхи-йоги наделяет мистическими способностями те, кто практикует йогу. Особого внимания заслуживают также слова Пурушая Пуранаая. Брама Самхити, Господь Кришна, назван Ади Пурушей, изначальной личностью, изначально наслаждающимся. В Бхагавадгите Кришна также назван Пурана Пурушей, старейшей личностью. Но хотя он самый старый, в то же время он является самым молодым, Навайованом. Еще одно важное слово – Дхармая. Все религиозные принципы исходят от Кришны, поэтому сказано «Дхарманту Сакшат Бхагават Пранита Бхагаватам 6.3.19». Никто не может придумать новую религию, поскольку религия уже существует, она дана Господом Кришной. В Бхагавадгите Кришна сообщает нам, в чем заключается истинная дхарма, и просит отказаться от всех прочих законов и заповедей религии. Истинная дхарма предаться ему. В Махабарате об этом сказано так. «Еча веда виду випра, еча дьятма виду джанаха, те ваданти махатма нам Кришнам дхармам санатана». Смысл этого стиха в следующем. Тот, кто в совершенстве изучил веды, является настоящим випрой, знатоком вед, кто действительно понял смысл духовной жизни, видит свою санатную дхарму в том, чтобы говорить о Кришне, Верховной Личности. Таким образом, здесь Господь Шива учит нас принципу санатной дхармы. Namaste Sarasvati Devi Guru Namacharya Yavashesha Shudhimari Vasta Chari Sari Jai Shri Vishnu Chaitanya Prabhu Nityananda Sivaita Gaurava Srivasti Guru Namacharya Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 This verse is
one of many verses which constitute prayers which are sung by Lord Shiva and given to the Pujetas. Это один из многочисленных стихов, которые входят в молитвы, пропетые Господом Шивой и переданные прочитанным как его наставление. Pujetas, sons of King Pratinibharashat, they were given instructions by their father to execute austerities and prepare themselves for household work. Сыновья Пратинибхарашаты, прочитатели, получили от его наставления совершать аскезы, чтобы подготовить себя к семейной жизни. They had the great fortune to get the opportunity to see Lord Shiva directly. И по их великой удаче выпала возможность пообщаться с Господом Шивой непосредственно. And Lord Shiva bestowed his great mercy upon him by giving him the stotra, these prayers, which are very effective for propitiating the mercy of the Supreme Lord. И по своей бесконечной милости Господь Шива дал им эту стоту, эту молитву, которая является очень эффективным способом снискать милость Верховному Господу Творителю. It is said that one can achieve many different benedictions simply by reciting these prayers. И говорится, что можно обрести многочисленные благословения, просто декламируя эту молитву. One can become completely freed from the influence of fruitive activities. Например, человек может полностью избавиться от влияния эгоистической корыстной деятельности на себя. One gets the fulfillment of all one's desires. Человек может обрести исполнение всех своих желаний. Those go very nicely together, if you think about it. Подумайте, эти два благословения очень хорошо сочетаются друг с другом. The fulfillment of all your desires and completely free from all the actions of fruitive activities. Представляете, что вы можете исполнить все свои желания, и при этом вам за это ничего не будет. Вы избавитесь от всех последствий корыстной деятельности. Auspicious prayers. Очень благоприятные молитвы, можно понять. It is said also that these prayers, simply by reciting these prayers, one gets, it's the highest austerity. Более того, декламация этих молитв является величайшей формой аскезы. Imagine, highest austerity one can possibly perform simply by repeating these prayers. Представляете, просто повторяя эти молитвы, человек совершает величайшую аскезу, которая только возможна. And one attains Krishna's mercy. Также обретает милость Кришны. Without which it's not possible to achieve anything of any value in this world. А без милости Кришны невозможно обрести что-либо, имеющее хоть какую-то ценность в этом мире. And Lord Shiva, in this verse, he's given, described many characteristics or qualities of the Lord. В этом стихе Господь Шива перечисляет различные качества или отличительные черты Господа в этом мире. The first that Śrīla Prabhupāda speaks about in the commentary is Krishnaya Akuntam Bhedasena. Первый из этих качеств, которые описывает Śrīla Prabhupāda в своем комментарии, звучит как Krishnaya Akuntam Bhedasena. Krishnaya Akuntam Bhedasena means unto Krishna whose brain activity is never checked. И слова Krishnaya Akuntam Bhedasena означает Кришна, ничем умственная деятельность, ничем не ограничена. Concisely, accurately explains the difference between Krishna and the living being. И в своем комментарии Шрила Прабхупада очень лаконично и очень метко описывает разницу между Кришной и обычным живым существом. Prabhupada even cites reference here about modern scientists have stopped their brain work by discovering the theory of uncertainty. И здесь он даже в своем комментарии говорит, что ученые положили предел своей умственной деятельности, открыв принцип неопределенности. Factually, for a living being, there cannot be any brain activity which is not checked by time and space limitation. Но фактически у живого существа, говорит Шрила Прабхупада, не может быть умственной деятельности не ограниченной рамкой времени и пространства. When I read this, I can only assume that Prabhupada is referring to something that he must have heard from Bhakti Śrīmatā Madhava Maharaj.
И когда я читаю эти слова, то я могу предположить, что Шрила Прабхупада снова этот комментарий на том, что он услышал от Бхакти Сварупа Дамодара Махараджи. Because he would oftentimes pick Bhakti Swarupa Damodara Maharaj's brain for what is the latest theory, something that Prabhupada could defeat it. Потому что Шрила Прабхупада иногда во время своей проповеди извлекал из мозга Бхакти Сварупа Дамодара Махараджи последние научные теории, чтобы он мог также их опровергнуть. I noticed this in Prabhupada's relationship with Bhakti Sukhamana Maharaj. Read in many different places, so obvious how Prabhupada was very happy to have a modern scientist amongst his disciples. И я это заметил, изучая, читая различные беседы Шрилы Прабхупады с Бхакти Сварупа Дамодара Махараджем, что Прабхупаде очень нравилось иметь в рядах своих учеников современного ученого в его лице. Because Prabhupada was very keen on destroying modern science. Потому что Шриле Прабхупаде очень нравилось разносить в пух и прах современную науку. We were given the example a couple of weeks ago, a lecture. How Judd Bharata was very keen on destroying Maharaj Rahugana's attachments. Как мы пару недель назад в Киеве отметили на лекции, что Джада Бхарате очень нравилось разносить пух и прах материальной привязанности царя Рахугана. And because Judd Bharata explained to him that after, excuse me, Maharaj Rahugana explained to Judd Bharata when Judd Bharata tried to give him a philosophical understanding about how he's not that body, Maharaj Rahugana said, "I'm just too attached. I can't understand it." Потому что Рахугана хорошо объяснил Джадда Бхарате, когда тот пытался объяснить свою вообще тему, что он является духовным душой, он не является телом, не нужно привязываться к нему. Но Рахугана говорил: "Извини, но я слишком привязан, не могу проникнуться твоими словами." So Judd Bharata then went into a very, very graphic description of the forest of sense enjoyment. И тогда Джада Бхарата рассказал ему очень наглядное представление аллегории, описывающее лес материальных наслаждений. And he completely picked apart the material world and attachments in the material world and how they were the cause of all suffering. И он разобрал по частям просто этот материальный мир и привязанности к материальному миру и продемонстрировал, что они являются причиной всех страданий. Two chapters were given to the description of the forest of sense enjoyment. И этой теме, описанию леса материальных наслаждений, посвящено две главы Шрила Прабхупады. And if you read all of these verses collectively, sometimes you might begin to wonder, why is Bhagavata so heavy? Иногда, если прочитать эти стихи один за другим вместе, то невозможно не проникнуться недоумением, почему Бхагавата так резко отзывается в нашей жизни. And it's because Judd Bharata was, he understood that Maharaj Rahugana was very much attached to a particular conception of himself, and he had to completely destroy that conception. Потому что Джада Бхарата понимал, что Рахугана очень крепко держится за свою привязанность к представлению о самом себе в определенном свете, и ему нужно было полностью уничтожить эту привязанность сначала. And so that he could come to the point of understanding higher topics. Чтобы он мог подняться на более высокий уровень понимания. And we were comparing this, that Srila Prabhupada, similarly, when he came to the West, he could understand how deeply attached and entrenched we were to the modern way of thinking about life. И когда Шрила Прабхупада приехал на Запад, он понял, что и мы также очень глубоко пропитались этим современным очень взглядом на мир. Prabhupada was very, very heavy, picking apart all the modern scientists, their theories, everything that they had to say, simply to dismantle our faith in them so he could give us something higher. И Шрила Прабхупада точно так же, абсолютно резко и бескомпромиссно разбивал в пух и прах все современные научные теории и все то, что могли сказать нам, или говорили ученые, их представления о мире, чтобы лишить нас этой привязанности к ним и дать нам что-то высшее. When you read especially, you know, Life Comes from Life, conversation between Prabhupada, Bhakti Sivananda Swami, and Prabhupada just picks apart pieces of modern scientists. И в этой книге, например, «Жизнь происходит из жизни», в беседе с Бхакти Сварупа Дамодара Махараджа Шрила Прабхупада разбивает в пух и прах современное научное представление. So he really liked having Bhakti Sarupa Damodara Swami regularly with him on walks and in the room, and he'd always ask him,
Oh, so what do the scientists say? И поэтому Шри Прабхупаде очень нравилось иметь подле себя Шри Сарупа Дамодара Махараджа на утренних прогулках и в своих комнатах во время этих бесед, чтобы уметь возможность, иметь возможность спросить все, ну что там говорят, что там утверждают ученые. And the Bhakti Siddhamadara Swami said, well, the scientists said it. No! Cuts it to pieces. И стоит... Rascals, keep on their face with boot. И стоило Сарупе Махараджу выдвинуть какую-то еще теорию, которую пятеро ученых, Прабхупада говорил, нет, все это вздор, чушь, ерунда, и они сами мошенники, негодяи, нужно их пнуть в лицо ботинками. И поэтому, поскольку он приехал на Запад, он смог понять, что его последователи на Западе имеют веру в современную теорию, в современную науку, в современную медицину, в современных лидеров. And Prabhupada was very keen to expose them all because of the failure to recognize Krishna. И Шрила Прабхупада не упускал возможности разоблачить всех их, потому что они не признавали Кришну Верховным Авторитетом. И поэтому все их теории были совершенно никчемными. That Prabhupada, I can understand that Prabhupada is probably quoting something here that he heard from Bhakti Swarup Damodara Swami about the theory of uncertainty. И поэтому, когда Шрила Прабхупада говорит в своем комментарии о теории неопределенности, я думаю, что это он взял из своих бесед с Бхакти Сарупа Дамодара. Prabhupada, you can see, he really liked this one, theory of uncertainty. И Прабхупаде очень понравилось это высказывание, принцип или теория неопределенности. I think the theory of uncertainty has something to do with quantum mechanics. Этот принцип неопределенности связан с квантовой механикой. That actually the quantum mechanics is a theory that evolved beyond the classic theory physics, classic theory of physics. Что теория квантов? Next step of evolution of quantum mechanics. Что квантовая физика или квантовая механика является следующей ступенью эволюции классической физики? Она выходит за ее рамки. One of the discoveries of quantum mechanics was a scientist named Heisenberg, German scientist. The principle of neopredictability Heisenberg formulated in his time. The German scientist. And his conclusion was that if by studying the physical structure of the universe and reducing it to the movement of different particles. И его вывод заключался в том, что если мы разложим на составляющие элементы этот материальный мир и сведем его к взаимодействию между элементарными частицами. His discovery was that when you are completely convinced about the particular movement of a particle, then his discovery was the more certain you are about it, the more uncertain it is. И его вывод заключался в том, что чем более вы уверены, чем более вы точно определили движение координаты какой-то конкретной физической частицы элементарной, то тем меньше у вас есть уверенности в том, что вы правильно это поняли. That is his theory of uncertainty. Это теория неопределенности. Something like that, isn't it? I don't know much about science. I hated it in college. Я не знаю точно, не так уж хорошо разбираюсь в науке, но это то, что... I don't know that much about science. I hated it when I was in college. То есть я ненавидел науку в целом, занятия класса по науке, когда я учился в школе. So I don't know if what I said is right. Поэтому я не знаю, то, что я сказал, это правильно или нет. Something like that. Ну, что такое вот? Uncertain. Что такое неопределённое? My brain activity stopped when I studied science. Потому что я достиг предела своей умственной деятельности, когда я изучал науку там, в школе. But that's what Prabhupada says right here, isn't it? He says, modern scientists have stopped their brain work. But actually, for a living being, there cannot be any brain activity which is not checked by time and space limitations. Прабхупада говорит об этом в комментариях. Этот принцип неопределенности современные ученые положили предел своей умственной деятельности, но фактически у живого существа не может быть умственной деятельности неограниченной рамками времени и пространства. So, brain. At some point, the brain just stops. Can't take it any longer. Другими словами, иногда наш ум просто мозг просто зависает, мы больше не можем ничего понимать, не можем двигаться дальше в этом понимании. And therefore, they came up with this theory of uncertainty.
Поэтому они пришли к выводу о том, что существует принцип или теория неопределенности. And that's their conclusion. Это их вывод. That's as far as they can get. Это они больше не могут продвинуться в своем пути. Они не могут продвинуться и выйти за рамки этого принципа неопределенности. And in fact, even though some of them come to certain conclusions, their conclusions are always defeated later on. И даже если некоторые из них достигают и получают какие-то конкретные выводы, то эти выводы оспариваются в будущем. And Prabhupada makes that point that they can't come to any perfect conclusion. И поэтому Шрила Прабхупада говорит здесь, что такие люди не могут, ученые не могут прийти к каким-то определенным выводам. But here Lord Shiva is describing Krishna as Krishnaya Akunta Medase, that one who has a brain which is never checked by any condition. Но в этом стихе Господь Шива описывает Господа Кришну как Кришная Акунта Медасе. Это означает, что его умственные действия с неограниченными какими условиями. So in other words, and Prabhupada quotes the verse, Vedaham Samatitani Vartamani Jarjuna. He quotes the verse that, oh Arjuna, I know everything in the past, I know everything that's happening in the present, and I know all things that yet to come. В этом стихе, который Шрила Прабхупада цитирует в своем комментарии в этой связи, Vedaham Samatitani, Господь Кришна говорит, о Арджуна, как Верховный Честь Бога, я знаю, что происходило в прошлом, происходит в настоящем, должно произойти в будущем. So Krishna's brain, Krishna is all knowing. He knows everything. Krishna всезнающий, ему известно все. And the living being, of course, as Prabhupada brings up a very wonderful point in the commentary in this connection. В этой связи Шрила Прабхупада отмечает известный момент в своем комментарии. He says that Krishna knows everything, but one cannot know Krishna without being favored by him. Он говорит о том, что Кришна знает все, но познать Кришну способен только тот, кому он проявит свою благосклонность. That verse in the Mundaka Upanishad, no, Katha Upanishad. Nayamatma Pravachanena Labhyam. Manamedasa Nabhunashutena. Manamedasa Nabhunashutena. The Supreme Personality of Godhead cannot be understood by vast knowledge, by expert explanations, or even by much hearing. В этом стихе из Катха Упанишад говорится, что Господа Кришну невозможно понять ни с помощью обширных познаний, ни с помощью различных изощренных объяснений, ни даже благодаря усердному слушанию. He can only be known to one who he himself chooses. Он может быть познан только тем человеком, кого он сам избирает. To such a person he manifests his form. Вот такому человеку он являет свою форму и облик. Not even just simply, in other words, the point is that Krishna can't be known by any mechanical process. Другими словами, Кришну невозможно понять каким-то механистическим процессом. Krishna always has the final say. У Кришны всегда, за Кришну всегда остается последнее слово. He always has the final conclusion. И всегда у него последние выводы, окончательные. Of course, there's a higher understanding of this that we have, which is sometimes revealed in Krishna's relationship with his pure devotees who are situated in Kevala Bhakti. Разумеется, это высший вывод высшего уровня, который открывается нам, когда мы наблюдаем за взаимоотношениями между Кришной и его чистыми преданными, которые утверждены в Кевала Бхакти, чистой преданности. For devotees who are situated on the platform of spontaneous love for Krishna, Kevala Bhakti, then the devotees sometimes can have a final say. И, то есть здесь высший принцип заключается в том, что у преданного, который находится на этом уровне Кевала Бхакти чистой преданности, как правило, у него оказывается последнее слово. But that's only because Krishna allows it and relishes it. Но за преданным остается последнее слово только потому, что Кришна позволяет этому случиться и сам испытывает наслаждение от этого. Example we always use is how Mother Jasoda had the final say about blinding Krishna. Например, мы приводим в качестве иллюстрации мать Яшоду, за которой остается последнее слово, поэтому она связывает Кришну. She had the final say. Krishna, he wanted to play. Вот она все решает. Кришна сам хотел играть. And because his brain activity has no limit, whatever he desires becomes reality. Потому что, поскольку его умственная деятельность не имеет никаких пределов и ограничений, все то, что он пожелает, становится реальностью. Krishna is always, whatever he desires is always certain to be happen. Все то, что бы ни пожелал Кришна, обязательно случится. Because he always has his shaktis that work according to his will. Потому что у Кришны есть многочисленные шакти, которые действуют в строгом соответствии с его волей. And his shaktis always serve his innermost desires.
So he doesn't have to do. Эти шакти обеспечивают осуществление всех его сакральных желаний, так чтобы ему самому не приходилось этим заниматься. So because Krishna desired to play, and Mother Jasoda desired to restrict him, his shakti is manifested. И поэтому, когда Кришна желал играть, а мать Ишода пожелала ему помешать, его игре проявились его шакти. Such a sankalpa shakti. Есть такая шакти, которая называется сатья санкалпа. It's Krishna's potency that always fulfills everything he thinks about, his desire. Особая энергия Кришны, которая исполняет все то, о чем бы ни подумал Кришна. That is vibhuti shakti. Его энергия, которая называется vibhuti shakti. His vibhuti shakti immediately manifested to do something very, very wonderful. Vibhuti shakti сразу проявляет различные чудеса. Something that defies physical laws. Чудеса, которые сразу опровергают законы физики. And that was is that every time Mother Jasoda added another rope, it was still always two fingers too short. Это проявилось в том, что когда бы мать не надвязывала очередную веревку, чтобы связать Кришну, и эти все веревки, связанные воедино, снова оказывались на два пальца короче, чем нужно. Why? Because Krishna's shakti, his potencies, they serve his desires. Почему? Потому что энергии Господа Кришны, его шакти, обслуживают исполнение его желаний. He wanted to play. И он хотел играть. That was it. His potencies do that. Поскольку он хотел играть, то энергии осуществляли это желание Кришны. И эти энергии сразу появились на сцене событий, чтобы обеспечить игру Кришны, чтобы она не продолжала, не прекращалась. Но у матери Ишоды тоже было свое желание. Она не хотела, чтобы Кришна играл. Потому что он все время какие-то проказы устраивает. And the only way she was get him to stop playing was to tie him up. Единственный способ, которым она решила помешать ему в его играх, это связать его. So, although Krishna such as Sankalpa Shakti and his Vibhuti Shakti were assisting him to fulfill his desires, и хотя и Сатья Санкалпа Шакти и Вибхути Шакти помогали Кришне в осуществлении его желаний, when Krishna saw Mother Jasoda's determination to tie him up. Когда Кришна увидел, с какой решимостью мать Ишода пытается его привязать, his heart melted. Его сердце растаяло. She was laboring so hard. Потому что она трудилась изо всех сил. Her motherly affection was so intense that the only way that she could think of displaying it was by asserting her authority over her mischievous son. Потому что ее материнская любовь была такой сильной, что единственный способ, который она в этот момент хотела проявить свою любовь, материнскую любовь к сыну, она хотела доказать ему, что она главная, старшая, что она должна решать, что он должен делать и что нет. И поэтому за матерью Ишоды должно было остаться последнее слово. Because Krishna's kripa shakti manifested, his mercy manifestation. И по этой причине Кришна проявил свою крипа шакти, энергию милости. And the mercy manifestation was made his heart very, very soft like butter. И когда эта энергия милости проявилась в его сердце, сердце размягчилось как масло. And when this kripa shakti manifested, then such a sankalpa shakti and vibhuti shakti said, "Wow, we gotta get out of here." Когда энергия милости проявилась в сцене событий, тогда Вибхути Шакти и Сатья Санкалпа Шакти поняли, что им нужно поскорее уходить отсюда. We gotta go. Krishna's mercy. This is his topmost quality. It's Bhaktivatsalya. Они поняли, что ему здесь нет места уже в происходящем, потому что энергия Кришны, милость, энергия Крипа Шакти является высшей энергией Кришны и проявляет его высшие качества Бхактивацалья. He's called the emperor of all of his qualities. И это является энергия, то есть это является высшим, эти качества являются высшим качеством для всех качеств Кришны, как император и самодержец. It's the quality of Krishna that reconciles all other contradictions in behavior. Именно это качество примиряет все кажущиеся противоречия в поведении Кришны. Bhaktivatsala, how he is merciful to his devotees who have unalloyed devotion to him. Это качество Бхактивасали проявляется в милости Кришны по отношению к преданным, которые питают чистую неприспримесную преданность ему. Атапи дедева падам бхуджатвая прасадава санавидите эвихи. Unless one gets this drop of mercy from Krishna's lotus feet,
И в этом стихе говорится, что не получив хотя бы каплю милости с лотосных Кришны, человек никогда не сможет познать его. И таким людям невозможно будет понять, почему Кришна, хотя он хотел играть, тем не менее позволил матери Ешоде связать его. So Mother Yashoda's will prevailed over Krishna's will. И таким образом желание матери Ешоды взяло верх над желанием самого Кришны. Сати Санкалпа Шакти и Будди Шакти said, let's get out of here. И поэтому Сати Санкалпа Шакти вместе с Будди Шакти поняли, что им пора уходить. And when they left, then the distance of two fingers was immediately covered by two principles. И когда они исчезли, то это этот зазор, два пальца, который не позволял матери Ешоде связать веревки, и сразу восполнился двумя принципами. One of them was Bhakti Nishtha. Один из этих двух принципов называется Bhakti Nishtha. Bhakti Nishtha means the certainty principle. Bhakti Nishtha означает принцип определенности. The devotee certainty principle. Это принцип определенности, который проявляет преданный, называется Bhakti Nishtha. Mother Jasoda's certainty was I will tie up my son. И принцип определенности заключался в том, что мать Ешода была определенно настроена, чтобы связать своего сына. That was her certainty principle. Вот это была ее определенность, она это определенно собиралась сделать. And Krishna was defeated by that. И Кришна потерпел поражение от этого принципа. So Bhakti Nishtha and Svanishtha. И также Svanishtha. Krishna's Svanishtha was Krishna's conviction that Mother Yashoda is convinced. Сванишка — это принцип определенности, который проявляет Кришна. Он был убежден, он определенно понимал, что мать Ешода определенно настроена его связать. That was Krishna's Nishtha. Это была определенность Кришны, его Нишна. He was convinced that she's convinced. Он был убежден в том, что мать Ешода также убеждена. So therefore, on that basis, then the Satya Sankalpa Shakti, Vibhuti Shakti disappeared, and the distance of two fingers was covered. По этой причине и Сати Санкалпа Шакти, и Вибхути Шакти исчезли, и этот зазор два пальца исчез. And therefore, the devotee had the final say. И поэтому преданный остается за ними последнее слово. Krishna likes when his devotees have the final say. И Кришне нравится отдавать последнее слово своим преданным, оставлять их за ними. И так он наслаждается. But now, what we're talking about ordinary conditioned souls, and we're talking about the scientists. Но мы говорим с вами обычных живых существах и конкретно об ученых. They never have the final say. И вот за ними никогда не остается последнее слово. The conditioned soul never has the final say. The only thing that's uncertain, that's certain in this world, is uncertainty. Единственное, что поскольку за такими обусловленными живыми существами никогда не остается последнее слово, поэтому то, что по-настоящему определено в этом мире, это неопределенность. В этом можно не сомневаться. Just like Krishna says, the material nature is endlessly mutable. It's always changing. Как Господь Кришна говорит, что эта материальная природа постоянно преображается, меняется, постоянно. So the only thing that doesn't change is the fact that everything always changes. Единственное, что не меняется в этом мире, это тот факт, что все меняется. Вот это не меняется никогда. That's Krishna's certainty principle. Вот это называется принцип определенности Кришны. Your world is always changing. Все время меняется, все время постоянно. A living entity somehow always tries to make everything don't change. И живые существа пытаются все время как-то остановить эту смену, череду изменений. Scientists are looking for, the materialists are looking for. I need stability. I need security. Ученые, живые существа думают, хотят обрести стабильность и определенность. Don't change. Не меняйтесь. As soon as we have everything, don't change. I got it. Don't change. Что бы мы ни получили, что нам нравится, говорю, пожалуйста, не меняйся. Это только не меняйся. So either they're looking for security. Либо они пытаются обеспечить себя какой-то безопасностью. Change, change, change. И поэтому говорят, поменяйся, поменяйся, поскорее поменяйся. And then when they think they have security, they say, don't change. Ну, чтобы условия поменялись и стали безопасными, когда они обретают эту безопасность, говорят, вот теперь не меняйся. But Krishna says the only thing that doesn't change in this world is change. Но Господь Кришна говорит, что единственное, что не меняется в материальном мире, это ее постоянно изменчивая природа. Why fight it? Why fight with Krishna's conclusive decision? Поэтому зачем пытаться сражаться с этим конечным, окончательным выводом Кришны? But everybody fights with Krishna's conclusive decision. Но все пытаются оспорить этот конечный вывод Кришны. I want security. Я хочу безопасности. But
the only security is found in Krishna consciousness. Но единственная безопасность можем обрести в сознании Кришны. That's Krishna's arrangement. Так все устроил Кришна. So for everyone in the material world, Krishna always has the final say. Поэтому по отношению ко всем материальным мире именно за Кришной остается последнее слово всегда. He's arranged everything. Он уже все устроил. And as much as we try to confront it, argue with it, Krishna will always have the final say. Мы можем с этим спорить, можем с этим не соглашаться, но все останется вот таким. За Кришной будет оставаться последнее слово. It's like this, that famous verse in the first canto of the Bhagavatam. Yasya kahit chit rajan, tumad veda vihit satam, yad vichigasya yukta muyanti kavayogi. Как говорится в этом известном стихе из первой песни Шримад Бхагаватам. This was Bhishma Dev. Это стих произносит Бхишма Дева. Speaking to Yudhishthira Maharaj. В своей беседе с Юдхиштхира Махарадж. And Yudhishthira Maharaj was bewildered. Юдхиштхира Махарадж не мог понять, не взять толк. He was feeling so much lamentation in his heart that millions of people were killed, and he said, because of me. Он не мог смириться с тем фактом, что из-за него, как он думал, погибли миллионы людей. So that I could become emperor of the world. Просто чтобы возвести меня на трон, они положили свою жизнь. And Bhishma was feeling compassion for Yudhishthira Maharaj. He wanted to clear up his disturbed mind. И Бхишма Дева, проникший состраданием к Юдхиштхире Махараджу, хотел как-то утешить его беспокойный ум. And therefore, in his clarity of consciousness, even though he was lying on a bed of arrows. И хотя сам Бхишма Дева в это время возлежал на ложе из стрел, но он отличался кристальной чистостью сознания. He said, "Nahyasya kahichiraja kumadvedu viditsita." Nobody can understand Krishna's plan. И он сказал, что никто не может, в этом стихе он сказал, что никто не может понять планы Кришны. Even though great philosophers inquire exhaustively, still there are all these people. Даже если великие философы на разные лады будут пытаться истолковывать его планы, не смогут их полностью понять, все равно остаются смутенными по поводу его планов. Prabhupada explains very wonderfully in the commentaries, Prabhupada always does. И Шрила Прабхупада в своем обыкновении всегда очень ясно объясняет в своих комментариях. He said that it may be very difficult to fully understand what is Krishna's plan. И в этом комментарии он также говорит, очень сложно может понять планы Кришны. But there's one thing for sure. Но есть одна точная, ясная и несомненная вещь. Krishna has a plan. У Кришны есть план, в этом можно не сомневаться. Just like if we hear somebody has a plan that includes us, we become suspicious. Например, если кто-то нам скажет, что у того человека есть план определенный, и в этот план входит также и вы. He has a plan that includes me, but he didn't tell me what his plan is. Интересно, мы сразу проникаемся подозрительностью, потому что как вот так, он не сказал мне ничего про свои планы, хотя эти планы затрагивают меня. I don't trust. Я не доверяю тому, что он вынашивает эти планы. Why is he making plans about me? Почему он He's not telling me what he's planning. Строит планы, которые меня затрагивают, но при этом мне ничего не говорит о том, как эти планы повлияют на меня. Imagine. Представьте себе. Having to live with that. Что нам приходится жить с таким фактом. That somebody's making plans for you. Представьте себе, что кто-то строит планы, которые затрагивают вас. Right now. Прямо сейчас, в этот момент. And you don't know what it is. И вы не знаете, что это за планы. Isn't it exciting? Разве это не пугает? Да, наверняка это может пугать. Почему? Начинает сразу беспокоиться. Почему он строит планы, мне не говорит, я не знаю о том, что это за план. И как же я узнаю, сотрудничать с этим планом или не сотрудничать, если знаю, в чем заключается план. И вообще, как мне убедиться в том, что это есть тот самый план? Может быть, есть другой план. После этого плана. Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur actually gives the example. He says, if he talks about the person who doesn't accept Krishna's will, Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Такур говорит об этом, о том человеке, который не принимает волю Кришны. He's always resisting Krishna's will, trying to make us independent. Он говорит о таком человеке, что тот такой человек, который не знает, не соглашается с планом Кришны, пытается строить какие-то свои собственные планы и усилия прилагать. Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Такур explains it like the person who only knows one move in the chess game. И Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Такур сравнивает положение такого человека с игроком в шахматы, который рассчитывает свою игру только на один шаг.
He doesn't know that there are many other moves that are coming. И он не знает, что предстоит еще много шагов в этой шахматной игре. It's only one move in the chess game. Но ему известно только, его известен только один шаг. And therefore we think, I don't like this move. И он может сказать, мне не нравится этот ход. But there are moves in the future that which are going to play out in a very wonderful way. Но ему неизвестно, что есть другие ходы в этой шахматной игре, которые запланированы, которые придут к удивительному результату. Because Krishna always has good plans for his devotees. Потому что у Кришны на своих преданных всегда прекрасные планы. Because Krishna is all good absolute. Потому что Кришна все благой абсолют. So we only see one move. Но мы видим только один ход в этой шахматной игре. No, I don't like this move. Нет, нет, не нравится мне этот ход. Не хочу. But there's many moves to follow. Но есть много других ходов после него. And this move may be not very well appreciated by us. Может быть, нам не очень нравится этот конкретный ход, который мы знаем. Может быть, даже это болезненный ход. But there's many moves in the future. Но есть много других ходов в будущем. Which are going to bring Krishna's devotee closer to him. Которые приведут преданного Кришны ближе к нему самому. So Prabhupada explains in the commentary, Nehyasya Kahichit Rajan. He says, "You might not be able to understand what Krishna's plan is." И поэтому Шрила Прабхупада говорит в этом комментарии, в своем комментарии к этому стиху, что мы можем не понимать, в чем заключается план Кришны. But if it's Krishna's plan, если это план Кришны, we should simply be obedient to it. Мы должны просто покориться ему. Krishna will take care of everything. Мы должны покорно этому плану Кришны обо всем побеспокоиться. And then, of course, we always go. Big question. How do we know if it's Krishna's plan? Ну, конечно, сразу возникает удивительный вопрос. Но почему? Откуда нам известно, что это именно план Кришны? Why should I surrender to it? С чего мне предаваться? С чего мне предаваться этому плану, если вдруг окажется, что это не план Кришны? If you don't know if it's Krishna's plan, then you should be praying very, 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 very hard. Но если вы не уверены в том, что это план Кришны, вы должны очень, очень, очень искренне молиться Кришне. Krishna, please. Remember me. Пожалуйста, Кришна, помни обо мне. And let me remember you. И пожалуйста, позволь мне помнить о тебе. That's how a devotee always prays. Вот так преданный всегда молится. If I can remember you, I'll feel safe. Если я буду помнить о тебе, то я буду в полной безопасности. If I forget you, then I'll see everything as a different arrangement besides your arrangement. А если я забуду тебя, то я буду видеть множество других планов, кроме твоего. That is how a devotee prays. Let me always remember you, happiness or in distress. Поэтому именно так молится преданный. Пожалуйста, позволь мне всегда помнить о тебе и в горе, и в радости. Whether I'm in heaven, whether I'm in hell, whether I'm liberated, all the same. В аду ли я, в раю или достигаю освобождения, для меня все равно. Wherever I am, just simply let me remember you. Где бы я ни оказался, позволь мне просто думать о нем, помнить о себе. And if a devotee can remember Krishna. In the midst of even the greatest calamity. Если преданный может помнить о Кришне даже перед самым величайшим бедом и несчастьем. That's Krishna's mercy. Вот это милость Кришны. Then the devotee can understand. I can accept this as Krishna's plan. И тогда преданный может понять и принять это как план Кришны. Because he's allowed me to remember him. Потому что Кришна позволил мне благодаря этому помнить о себе. That's how a devotee can be prepared to accept any situation that Krishna arranges. И именно так преданный может быть готовым принять любой план Кришны, любой поворот. Татейну кампам сушам микшамана буджана илбатма критам бапакам бидбава бабхир бабхир бидданам барамасте чивейти йомукти бабхирисам бабхирисам. One who seeks your compassion tolerates all kinds of adverse conditions due to the karma of his past mistakes. В этом стихе говорится, что преданный, который ожидает твоей беспричинной милости, стерпеливо сносит все несгоды, которые выпадают на его долю, считая их последствием своих прошлых поступков. Другими словами, когда преданный оказывается перед лицом трудностей, преданный знает, почему эти трудные ситуации случаются с ним. Нет по этому поводу никакого другого мнения. Я знаю точно, почему это происходит. Я знаю, почему это произошло со мной. It's due to my past activities. Это все произошло со мной из-за того, что я вел себя неправильно в прошлом. Krishna says it. Кришна же сам об этом говорит. We can be certain. И мы можем в этом не сомневаться. It's due to my past activities. Все это происходит из-за моих прошлых поступков. But Krishna is very kind because he's allowed me to remember him. Но Кришна милостиво позволил мне помнить о себе. And he's minimizing it. И таким образом он
преуменьшает последствия моих прошлых греховных поступков. Потому что я уверен, что своими собственными греховными поступками в прошлом я уготовил себе гораздо более худшую судьбу, чем это. So a devotee, he can also become very certain. Поэтому и у преданного может быть полная ясность. If he remembers Krishna. Если он помнит Кришну. And that's what Prabhupada explains here so beautifully in the purport. Именно это объясняет Шилупада таким прекрасным образом в своем комментарии. He says what Krishna says is all perfect. Он говорит, что слова Кришны все совершенны. And certain, and is applicable to past, present, and future. В них нет неопределенности, и все, что он говорит, одинаково применимо прошлому, настоящему, будущему. Nor is there any uncertainty for one who knows exactly what Krishna says. Для того, кто точно знает, что говорит Кришна, также нет никакой неопределенности. The Krishna consciousness movement is based on Bhagavad Gita as it is. И движение сознания Кришны основано на Бхагавад Гите, как она есть. As spoken by Lord Krishna. То есть на той Бхагавад Гите, в том виде, в котором она была поведана Господом Кришной. And for those who are engaged in this movement, there is no question of uncertainty. И поэтому для участников этого движения не существует даже вопроса об неопределенности. This is how we become free. Right? What is it? Maya sakta mana pata yoga yunjam marashaya. Asang sayam samadam mutmam yata gyasyasi tashtrinu. Krishna says to Arjuna, now tashtrinu, now hear from me. В этом стихе из Бхагавад-гиты Господь Кришна говорит Арджуне, услышь меня. How by practicing yoga in full consciousness? Услыши, пойми, как занимаясь процессом йоги и полностью осознавая меня. Meditating on me? Размышляя обо мне. You can know me completely. Ты можешь полностью познать меня. Free from doubt. И в этом нет никаких сомнений. Devotee can be certain. Преданный может быть полностью уверен. Krishna says, touch trinu. Кришна же говорит, услышь, touch trinu. Слушай меня. If we go on hearing and remembering that Krishna says, you can practice yoga and be convinced that what I'm doing, yes, it's right. И если мы будем слушать слова Кришны и помнить о них, и Кришна говорит, если можешь заниматься этой практикой йоги, и может быть полностью уверен в том, что это правильный путь. And Krishna says, not only will you know me, but he says, you'll know me, asam sayam samagram, it means you'll completely know me. И в этом стихе Кришна говорит также, не просто ты меня познаешь, ты меня познаешь полностью. No doubt. И не будет никаких, не останется никаких сомнений. These are Krishna's words. Это слова Кришны. Should we challenge? И что, нам нужно оспаривать эти слова? Or should we accept? Или нам нужно принять? But the devotee's certainty, his conviction lies in his ability to accept Krishna's will. Уверенность преданного и ясность заключается или кремится в его принятии слов Кришны такими, какие они есть. If he can accept Krishna's will, then he can be certain in the face of all difficulties. И его воля, если он может принять волю Кришны, то он может быть совершенно уверенным и непоколебимым при лицом любых трудностей. This is Krishna's will. Это This is Krishna's will. Это воля Кришны, такой преданный уверен. It's one move in the chess game. Это всего лишь один ход в шахматной игре. I may not know the next few moves. И, может быть, мне неизвестны другие ходы в этой партии. This one move, I'll accept it. Но этот ход, по крайней мере, я приму. I'll be obedient to the supreme plan maker. И я буду покорен высшему планировщику. I may not fully understand now. Может быть, я не понимаю всех его планов. I'll be obedient to the supreme plan maker. Но я буду полностью покорен этому высшему планировщику. And let the supreme plan maker reveal his plan to me as he sees fit. И пусть этот тот, кто вершит все планы, также даст мне тот план, который он считает подходящим для меня. And whatever plan he has is always good. Потому что какие планы у него нашел у меня, все они благи для меня. Because Krishna never. There's no evil in Krishna. Потому что у Кришны нет ни примеси злонравия. He's all good, absolute. В нем нет ни капли зла, и он все благой, абсолют. Very eager to bring his devotee closer to him. И поэтому Кришне очень нравится и хочется поближе привести к себе своих преданных. So either we can accept Krishna's will, or we can fight. Так что у нас есть выбор: либо принять волю Кришны, либо пытаться оспаривать или сражаться с ним. And the more we fight against Krishna's will, the more we create our own moves in the chess game. И чем больше мы пытаемся противостоять воле Кришны, тем
больше мы будем вынуждены совершать свои собственные ходы в этой шахматной партии. And if we continue to fight, we lose. Если мы будем продолжать упорствовать и действовать наперекор, то мы проиграем. Why lose? Почему мы проиграем? To accept Krishna is always an opportunity to win. Зачем проигрывать, вернее? Если мы примем Кришну, то всегда будет даст нам выигрышную позицию. So Prabhupada says here that there are Krishna conscious movement is based on Bhagavad Gita as it is, and those who are engaged in this movement, there's no question of uncertainty. Поэтому Шрила Прабхупада говорит, что движение сознания Кришны основано на Бхагавад-гите, как оно есть, и поэтому для его участников не существует никаких, никакой неопределенности. Of course, we'll always look for arguments to say, oh yes, I, but there's so many things that we are uncertain about. Ну, конечно же, мы сразу будем выискивать различные контраргументы, потому что мы всегда сможем найти то, в чем мы не уверены. But I tried to explain this yesterday in my explanation about Srila Prabhupada's conviction. Но вчера я попытался объяснить свое понимание этой уверенности Шрилы Прабхупады. He taught us by his example how to live completely dependent on Krishna's will. Говорили определенности Шрилы Прабхупады, который своим примером всегда учил нас тому, как действовать в соответствии с волей Кришны, жить в соответствии с ним. And Krishna says that if you simply remember me, then you'll cross over all the obstacles of conditional life and my grace. И Господь Кришна сам говорит, если ты просто будешь думать обо мне, помнить обо мне, то ты сможешь по моей милости преодолеть все препятствия условной жизни. А если ты не будешь слушаться меня и не будешь действовать под моим покровительством, действия, побуждаемые своим ложным эго, то ты сгинешь. So to be lost is a state of uncertainty. Вот сгинуть означает погрузиться в состояние определенности. Nobody likes to live perpetually lost. Никто не хочет постоянно пребывать в таком пропадшем положении. Imagine having to live perpetually lost. Представляете себе, что это значит жить постоянно в таком потерянном положении? What a hellish state of existence to live perpetually lost. Это просто ад кромешный, если жить постоянно в состоянии растерянности и потерянности. But yet, Prabhupada was never lost. Прабхупада никогда не испытывал состояние потерянности. Krishna says, one who sees me everywhere, sees everything in me, I am never lost to him, nor is he ever lost to me. Потому что Господь Кришна говорит, что тот, кто видит все во мне и меня во всем, для него я никогда не потерян, и он никогда не потерян для меня. Prabhupada was never lost. Поэтому Прабхупада никогда не был потерян. Because he saw Krishna in everything. Потому что видел Кришну во всем. And even in most bewildering situations, Prabhupada was convinced of one thing for sure. И даже перед лицом самых трудно разрешимых ситуаций Шрила Прабхупада был всегда убежден в том, что он хотел. He was convinced that he was going to serve the desires of his Guru Maharaj. Он был убежден, каким образом он может служить желанию своего духовного учителя Гуру Махараджа. And he wasn't going to give that up for anything. И ни за что на свете не желал оставаться с этим. And because he always remembered those instructions, and he was always depending on Krishna for the result. И поскольку всегда помнил наставление своего духовного учителя и в их осуществлении зависит от Кришны, он никогда не был потерян. Even in the most difficult situation, a devotee is never lost if he simply remembers the lotus feet of the Lord. Перед лицом самых трудных ситуаций преданный никогда не чувствует растерянности или потерянности, если он просто помнит лотосных стопах Господа Кришны. That is the essence of Krishna's teachings in Bhagavad Gita. В этом заключается суть всех наставлений Господа Кришны в Бхагавад Гите. Манмана Бхагамад Бхактамадьярчи Манманаскару. Always think that you worship me, offer your homage to me. В этом стихе Бхагавад-гита Господь Кришна говорит, всегда поклоняйся обо мне, помни обо мне и предлагай мне свое почтение. That's the best direct way to come to me. Это самый прямой и лучший способ прийти ко мне. Why forget me and get lost? Зачем забывать обо мне и забывать о самом себе, теряться? Why think, well, maybe I should go off this way, it's a better route, let's take a detour. Почему, зачем решать ехать какой-то окольной дорогой, так или так? Why run the risk of getting lost? Зачем рисковать, утратить свой путь и направление в жизни. Best way to stay right on the path, to know for certain that I'm going in the right direction. Лучше оставаться на прямой дороге и знать точно, что я движусь по этому надежному пути, правильном направлении. Mold my life in such a way that I'll always remember Krishna. И мы должны построить свою жизнь так, чтобы всегда быть способны помнить о Кришне. Therefore, a devotee is certain about one thing. Поэтому у преданного нет неопределенности, по крайней мере, в отношении одной вещи. He's certain that he never wants to forget Krishna.
Он уверен в том, что никогда не хочет забывать о Кришне. That is his certainty. Вот эта уверенность, убежденность преданного. Anything that comes in the way of my remembrance of Krishna, he sees it as an obstacle. И что бы ни мешало мне помнить, что бы ни мешало мне помнить Кришну, вот это для меня является препятствием. Or he can see it as an opportunity to remember Krishna. Или каждое такое препятствие, памятование о Кришне, преданный воспринимает как возможность и повод вспомнить Кришну снова. Майя is trying to offer me something very nice. Майя пытается предложить мне что-то очень привлекательное. Comfortable arrangement. Какие-то комфортные условия жизни. Relief from distress. Или свободу, облегчение от страданий. Perfect harmony and happiness in the material world. Совершенная гармония и счастье в материальном мире. As if the material world is a place to live perfectly and harmoniously. Как будто материальный мир вдруг стал местом, где можно жить в совершенной гармонии и счастье. Krishna makes it very clear. Forget it. Кришна говорит об этом очень ясно. Даже не надейся. The material world is not a place to live perfectly and harmoniously. В материальном мире невозможно жить в совершенной гармонии. But we think, oh yes, let me live perfectly and harmoniously in the material world. Но мы думаем, нет, я вообще хотел бы все-таки пожить совершенной гармоничной жизнью в материальном мире. But the only way to live in the material world perfectly and harmoniously is not in the material world. Единственный способ, как можно жить в материальном мире совершенно в гармоничном состоянии, это если жить не в материальном мире. It's in Krishna consciousness. Это жить в сознании Кришны. That's the only way to live perfectly and harmoniously in the material world and not be in the material world. Это единственный способ оставаться в материальном мире, жить гармонично, совершенно жизнью, при этом этому материальному миру не принадлежать. And if you think, let me live perfectly and harmoniously without Krishna. А если мы думаем, попытаюсь ли я жить гармонично, жизнью совершенно здесь, в этом материальном мире, без Кришны? Krishna says, forget it. Кришна говорит, даже не надейся. You don't stand a chance. У тебя даже нет и шанса. А Брахма Бхуваналока Пунаватина Мамаджина, from the highest planet to the lowest planet, to all places. Where there's no harmony and no perfection, but just misery. Ни одного шанса у тебя, потому что самых высших уровней материального существования, обители Брахмы до низших, в этом мире нет нигде какого-то места, где можно было бы достичь совершенной гармонии. Нет. Мабупеча пунамба джанма дукалия машашвитам. The world already been certified by Krishna. It's a place of temporary and full of miseries. Потому что Господь Кришна уже сертифицировал этот материальный мир как мир полный страданий и временных ситуаций. Временные полные страдания. So the only way to live perfectly and harmoniously in the material world is in Krishna consciousness. Поэтому единственный способ оставаться в совершенной гармонии здесь в материальном мире — это жить в сознании Кришны. Therefore, one should be very, very careful to not allow himself to become diverted from Krishna consciousness. Поэтому нужно быть очень осмотрительным и не позволять чему-либо отвлекать нас от сознания Кришны. Many of the things that one has to do is a matter of duty. Потому что есть много других вещей, которые мы должны делать, поскольку это наша обязанность или долг. Because we're still in the material world. Только мы по-прежнему живем в материальном мире. We still have material bodies. У нас все-таки еще материальные тела. But we perform them as a matter of duty. Но выполняем эти обязанности как обязанность, как долг. But the highest duty is to always remember Krishna. Но высший долг — это всегда помнить о Кришне. So therefore, one should never sacrifice the highest duty. Поэтому никогда нельзя жертвовать своим высшим долгом. In the name of trying to become perfectly harmonious in the material world. Под предлогом достичь полной гармонии в материальном мире. It will only lead to suffering. Эти попытки приведут лишь к страданию. И проблема заключается в том, что такой человек забудет о Кришне. Самое безопасное место в материальном мире — это сознание Кришны. Нет никакого другого метода, никакого другого пути, места, где бы мы могли бы чувствовать себя в безопасности. Therefore, this is how a devotee remain certain that I am certain that I do not want to forget Krishna. И поэтому преданный исполняется определенности, решимости. Я никогда не хочу забывать о Кришне. That much I am certain. Вот в этом я уверен. And therefore, Prabhupada says that for those who are engaged in this movement, there's no question of uncertainty. И поэтому Шрила Прабхупада говорит, что для тех, кто участвует в этом движении, не существует неопределенности. There may be many questions we have in our mind. У нас может быть много разных вопросов на уме. We may be many challenges. Даже, может, мы сталкиваемся с какими-то вызовами и трудностями. There may be many doubts. Может быть, много сомнений. But one thing is certain. Но в одном мы можем не сомневаться. And that is that the purpose of being in the Krishna consciousness movement
что целью пребывания в движении сознания Кришны является помнить о Кришне. Именно поэтому Шилпад назвал это международным обществом сознания Кришны. He didn't call it the International Society for Society Consciousness. Он не называл это международным обществом сознания общества. Or the International Society for Krishna Consciousness. Он назвал это международным обществом сознания Кришны. What's the value of society if there's no Krishna consciousness? Какой смысл общества, если в нем нет сознания Кришны? It's Krishna that gives the society value. Именно Кришна подает этому обществу ценности. So everything that we do is bent to remember Krishna. И все, что мы делаем, должно помогать нам помнить о Кришне. We should be convinced. И мы должны в этом быть полностью убеждены. That much we should be completely convinced. Мы должны в этом быть полностью убеждены, в этом. And if we're convinced of that, we won't be lost. А если мы будем убеждены в этом, то мы не будем потеряны сами. Even if we have to make difficult decisions. Даже если нам придется какие-то принимать трудные решения в своей жизни. Even if we have to be inconvenienced. Даже если нам приходится идти на какие-то решения или удобства. Even if we have to confront so many difficulties. Даже если нам приходится встретиться со множеством трудностей. We won't be lost. Мы не будем потеряны. We'll realize that it's all put together to help me remember Krishna. Мы будем понимать, что все это план, все это части плана, который создан для того, чтобы я мог помнить о Кришне, помочь мне в этом. Let me make the most of my participation in the Krishna consciousness movement. И поэтому я должен пытаться сполна использовать возможность участия в этом движении сознания Кришны. Let me make the most of it. Я должен сполна использовать эту возможность. Don't forget. Не забывайте о сознании Кришны. That's how to make the most of it. Так можно использовать эту возможность сполна. And to make the most of Krishna consciousness, Krishna says, "Watch chitabhagata pranabodhyanta paraspara." И чтобы помочь нам сполна использовать эту возможность, Кришна говорит в этом стихе об Бхагавад-гите. Don't forget. Talk about me. Не забывай говорить обо мне. Don't forget to hear about me. Не забывай слушать обо мне. Don't forget. To tell others about me. Не забывай говорить другим обо мне. Just don't forget. Просто не забывай об этом. When Krama the Brahmin wanted to give up his household life and say, he said to Lord Chaitanya, "This is too much difficult for me." Когда Крама Брахмана захотел бросить свою семейную жизнь и отправиться в Господном Чайтанье, он сказал, что мне в семье жить очень сложно. Я просто хочу с тобой уйти. I want this. Не хочу заниматься этим всем. Lord Chaitanya said, "No. Tell everybody you meet about Krishna." Нет, сказал Господь Читания, просто Яридеха Тарикаха Кришну, подаешь, говори всем о Кришне, с кем бы ни встречался. There'll be no obstacles in your household life. И тогда в твоей семейной жизни не будет никаких препятствий. This is how to become free from obstacles. Вот так можно избавиться от всех препятствий. Take up Chaitanya Mahaprabhu's order. Нужно просто последовать указанию Господа Читания. The order is there for everyone in the Krishna consciousness movement. Это указание Господа Читания дается всем, кто участвует в движении сознания Кришны. It's not just for gurus. Не только для гуру. It's for everyone. Для всех. Tell everyone you meet about Krishna. Говори всем, с кем встречаешься, о Кришне. There'll be no obstacles. И тогда препятствий не будет. Because you remember Krishna. Потому что будешь помнить о Кришне. And that's the only place to be in this Krishna consciousness movement. И это единственный способ, и это единственное место, в котором можно находиться в движении сознания Кришны. And to be in the association of devotees who help us remember Krishna. И быть в обществе преданных, которые помогают нам помнить о Кришне. Safest place. Самое безопасное место. We can be certain that Krishna will protect. И мы можем быть убеждены в том, что Кришна нас защитит. This is the conviction that Srila Prabhupada has given us by his example. Это убежденность, которую передал нам Шрила Прабхупада своим собственным примером. And I guess that's the essence of the first part of this verse of Lord Shiva. И это суть того, о чем говорит Господь Шива в первой части этого стиха. We only got to speak about Krishnaya Akunta Medase. Мы поговорили о Кришнае Акунта Медасе. Which means that Krishna has a brain which is never checked by any condition. В этом части комментария говорит Господь Шива, говорит, что Кришна, Кришне, который чья умственная деятельность никогда не ограничена какими-то материальными соображениями. Может быть, мы завтра поговорим об остальном в этом стихе. Ashisham, Isha. Krishna's topmost benedictions are coming from Krishna. Ashisham, Isha. Говорится, что именно Господь Кришна дает самые высшие благословения. Karanatmane is the supreme cause of all causes. Karanatmane означает, что именно Кришна является высшей причиной всех причин.
Завтра можем поговорить об этом. I said I was going to answer some questions from yesterday, but I think I'm going to stop. We'll take those tomorrow too. Может быть, тогда здесь относится, потому что я пообещал ответить на вопросы, которые мне задавали вчера, и я не успел на них ответить, я обещал на них ответить сегодня. Поэтому, может быть, и завтра на них также ответить. You mean the question that was asked for you last? Huh? The question that was asked for you last? Some of them. Yeah. То есть те, которые задали нам вчера, мы ответим на них завтра. А сегодня мы ответим на вопросы, которые есть у присутствующих. Okay, I'll answer. Дорогой Гуру Махарадж, большое вам спасибо за такую очень важную лекцию, как на самом деле стать счастливым в луче сознания Кришны. Вы вчера и сегодня также упомянули, вчера говорили о том, что как важно понять наставление Шрилы, как Шрилы действовал в соответствии с наставлением своего духовного учителя. И вот вопрос, как развивать веру наставление духовного учителя. Что нужно? Каким образом развивается вера в гуру? Krishna says by inquiring and by rendering service. Кришна говорит, как развивать веру в гуру. Он говорит, нужно задавать вопросы и служить. Right. Oh, I'm sorry. Потому что, поскольку запись используется для преданных в англоязычных странах, то также вопрос должен на английском переводиться. The question was, in essence, you've been talking about Srila Prabhupada's dedication to his spiritual master, and the question is, how do we develop faith in the spiritual master's instructions and faith in the spiritual master? There's only one way? Только одним способом можно развить веру. Krishna's way. Это следовать пути Кришны. It's the only way. Это единственный путь. Krishna has given the way. Кришна дал нам путь. Which is Parivrashni and Sele. И этот путь заключается в Парипрашне и Сели. To serve with faith. Нужно служить с верой. Faith has to be there. Нужно иметь веру. Doesn't necessarily in the beginning it may not be blind faith. Вначале может быть it may be blind. It may not be blind. Может быть, вначале это не будет слепой верой. Maybe you have to ask questions. Может быть, нам придется задавать вопросы, чтобы убедиться. You gave Srila Prabhupada as the example. Нам привели пример Шрилы Прабхупады. And Prabhupada himself said, "I blindly follow my guru." Но сам Шрила Прабхупада говорил, я слепо следую всему тому, что говорит Гуру Махарадж. That was Prabhupada's statement. Это его утверждение. I blindly follow my guru. Я слепо следую всему тому, что говорит мой духовный учитель. Why? Почему? Because he had so much faith. Потому что у него была сильная вера. So, Krishna consciousness is the development, the cultivation of faith. И сознание Кришны заключается во взращивании этой веры. And if we want to strengthen our faith, then we actually have to serve the instructions faithfully. Если мы хотим укрепить свою веру, то должны с верой следовать наставлениям. We often give that analogy about the person who wants to skate. Часто приводим пример человека, который хочет покататься на коньках на реке. They don't immediately jump on the river to test the ice. Когда река замерзает, но такие люди не прыгают сразу на самый центр реки, на лед. They put a little weight on. Они вначале немного переносят свой центр тяжести на лед. With one foot. С одной ногой. Then the other foot is on the bank. А вторая нога стоит на берегу. And they push down. И они пытаются проверить прочность льда, нажимая ногой. Если лед выдерживает одну ногу, тогда они переносят и вторую. But they don't immediately run out to the middle of the river. Но они не выскакивают сразу на середину реки. They stay close to the bank. Они по-прежнему далеко от берега находятся. In case they start hearing. Потому что вдруг начнет трещать лед, они услышат треск. But if it still holds. Но если лед не трещит, держит их, то они переносят еще больше веса. Потом немножко попрыгают на одном месте. Still holds. Прыгают и держат.
moving your way away from the bank. Yeah. Потихонечку, потихонечку отодвигается от берега, прыгает. Still holds. Все еще держит. But this is a way. Вот так можно. I've been testing the ice for 43 years. Я уже 43 года лед проверяю. Still holds. Еще не трещит, держит. Never cracked. Ни разу не треснул. Why not? Почему? Why not just follow those instructions? Почему не следовать просто наставлениям? Hasn't cracked yet. Еще раз, ни разу не треснул лед под ногами. Последний вопрос. Подвисывайся микрофоном передо мной. Большое спасибо, Махарадж. Пожалуйста, скажите, как более внимательно повторять святые имена Кришны? How to understand it attentively, how to learn it? How to learn to attentively chant the holy name? Как научиться внимательно повторять святые имена? By practicing detachment. Благодаря практике и отречению. That's what Krishna says in Bhagavad Gita. Так говорит Кришна в Бхагавад Гите. By constant practice and detachment. Постоянная практика и отречение. In other words, the mind has a tendency to wander. Другими словами, у ума есть склонность убегать. Krishna says, well, the tendency to wander is there, then we have to bring the lower self under control of the higher self. И Господь Кришна говорит, что поскольку у нас есть склонность, ума и склонность убегать, если бродить где угодно, то нужно подчинить свое низшее я высшему я. The lower self is thinking about so many other things besides Krishna. Потому что это низшее я думает о различных вещах, которые не связаны с Кришной. And the higher self is supposed to be saying, you're supposed to be hearing Krishna's name. А высшее я должно напоминать низшему, я тоже должен служить о Кришне и слышать о том, что говорит Кришна в своих наставлениях. So practice, поэтому нужно в этом упражняться. Like giving prominence to the dictations of the higher self. Практиковаться в том, чтобы давать, оставлять приоритет за наставлениями высшего я. And that's prominence to the dictations of the lower self. Давать приоритет диктату низшего я. And by continuous practice. И благодаря такой непрерывной практике. To be detached means that even though I may not be always so successful. И в данном случае непривязанность или отречение означает, что даже если не всегда, если мне не всегда сопутствует успех. I still know what's the goal. Я знаю по-прежнему, несмотря на это, в чем заключается цель. And I'll never give up trying. И никогда не перестану пытаться ее достичь. And because the devotee knows that he'll never give up trying. Devotee is convinced that he'll never give up trying. И поскольку преданный убежден в том, что никогда не перестанет, не прекратит свои попытки достичь цели, then Krishna helps. Krishna помогает. We have to be that convinced. Вот нужно иметь хотя бы такую решимость, убежденность. If we're not convinced, then we'll give up trying. Если мы не будем иметь такую убежденность, то перестанем стараться. But there's nothing, there's no alternative. Но никакой другой альтернативы нет. It's just no alternative. Никакой другой альтернативы нет. Meditating to live on Manoratena, the chariot of the mind, is not an alternative. И скитаться постоянно на этой колеснице ума Манорадхена не является альтернативой. It's hell. Это просто ад. What is that verse by Lord Chaitanya? Dvaita bhadra bhadra gyan sabha mano dhamma e bala e mana e sabha brahma. Dvaita bhadra bhadra gyan sabha mano. In the material world, we always think everything is good and bad. В материальном мире в этом стихе Господь Чайтанья говорит, что мы все время смотрим на все с точки зрения хорошего и плохого. He calls it Manodharma. Называет это Манодхармой. Manodharma is the religion of the mind. Манодхарма — это религия ума. Religion of the mind is to accept and reject. Религия ума заключается в принятии хорошего и отвержении плохого. Mind is always accepting something for sense gratification and then rejecting. Ум все время пытается принять что-то или принимать что-то хорошее, благоприятное для чувства наслаждения, а потом отвергает что-то. But we have to go beyond Manodharma. Но мы должны выйти за пределы Манодхармы. And we have to become to the platform that with our higher intelligence we have to accept what does Krishna want. И подняться благодаря нашему высшему разуму до уровня, на котором будем знать, что желает Кришна. Then we have to defeat the mind by our higher self. И нам придется сразить свой ум с помощью высшего я.
The higher self is telling us, don't listen to the mind. А высший я говорит, не слушай его. Listen to Krishna's name. Слушай имя Кришны. Practice. Вот в этом нужно упражняться. And even though Krishna won't always manifest. И может быть даже Кришна не будет всегда проявляться. Even though you may not be able to hear attentively. Может быть, не всегда будет получаться слушать внимательно. You must be convinced. Вы должны быть убеждены. That I will always go on trying. Что вы всегда будете продолжать пытаться. That is the best way. Самый лучший способ. Best way to control the mind. Самый лучший способ управлять своим умом. And then the mind will become more naturally controlled. Prabhupada explains this. И тогда ум естественным образом проявит покорность, как Прабхупада объясняет. Because it's not by our efforts alone. Потому что мы не добиваемся этого результата лишь своими собственными усилиями. We just quoted that verse that Krishna cannot be understood by our efforts alone. Мы уже процитировали стих, в котором говорится, что Кришну невозможно понять лишь своими собственными усилиями. He can only reveal himself. He only reveals himself to one who he himself chooses. Он является лишь тому, кого сам избирает. But who does he choose? А кого он избирает? Those who are always making the effort to remember. Того, кто всегда прилагает усилия, помните о нем. To those who are always making the effort to remember me, Krishna says, I choose them. Кришна говорит, что тем, кто постоянно прилагает усилия, потому что помнить обо мне, вот я их этих избираю, говорит Кришна. And I help. Я им помогаю. That okay? Хорошо, отвечайте на ваш вопрос. Okay, that was the last question. Это был последний вопрос. It's 10 o'clock. 10 часов. Thank you, Hare Krishna. Спасибо.